Брат, Ты закончила? да, все. 15 лет. Это так много, и в то же время так мало. Разве нет? Пошли. Как вы можете видеть, трейлер, перевозящий грузовой вагон, проезжает мимо нас и направляется в Токио. И вот после инцидента небольшой давности, нет, 15-летней давности, однажды потерянный грузовой вагон снова в пути. Господин Он Танакура, содержит в себе состояние покойного политика, которое могло стать для него большим скандалом. в стене было 2 пулевых отверстия. Одна из пуль, я предполагаю, прошла через лоб. Соболезную. Следующие 2 — это пули, которыми были убиты детектив Саеки и Фуджиро Широгане. Мы пришли к выводу, что все 3 были застрелены из одной и той же винтовки. Телохранитель ветра. Я ценю вашу доброту и помощь. Не за что. С вашей помощью. Моя сестра покоится под мемориалом. Эпизод 25. Долгое ожидание. Я уверен, что она это тоже ценит. Спасибо. Я действительно вам благодарен. Силы самообороны с самого начала отрицают любую связь с инцидентом. Кто сможет их обвинить? Если бы общественность знала о тайной организации, то силы самообороны подверглись бы критике. Но, благодаря кому-то, пресса находится в неведении. С другой стороны, из-за этого мы без проблем получили помощь. И что? Вы обнаружили? Из-за того, что Кимбара уничтожил все документы, касающиеся этого инцидента, у них неприятности с сортировкой старых записей. Я слышал, что вы были до конца с моей сестрой. Она была сильной и смелой. Если бы не она, меня бы сейчас здесь не было. Она хотела, чтобы я передал, что больше нет необходимости молчать о своем отце. Дорогой, разбуди Миюки. Джордж, пожалуйста, пойдемте со мной. Хорошо. Миюки, мое сердце рвется на части, когда думаю, через что ты прошла за эти несколько дней. Прости. Сейчас я могу только извиняться. Но, пожалуйста, прочитай это письмо до конца. Мама! Мама! Я расскажу тебе секрет, который хранила от тебя все это время. Правду об инциденте. Что ты будешь чувствовать, когда все узнаешь. Но, пожалуйста, пойми, все это было сделано ради города и его жителей. Там моя жена.
И хозяин Томбо тоже там. Это искупление, которое она выбрала. Какой-то родитель со слабым здоровьем. А этот инцидент, она была его тайным руководителем. Видя, как многие люди страдают, она решилась на этот шаг. Тайным руководителем. Да, при похищении вагона 15 лет назад. Я говорил ей, что это не единственный выход. Говорил, что существуют легальные пути выхода из кризиса. Но... Ну, почему хозяин там? Он был хорошим человеком. Все началось тогда, когда к нам приехал один человек. Он говорил, что является дальним родственником Катоя. Он знал, что у меня неприятности с финансированием по восстановлению города, и сделал некое предложение. Украсть золото? Да, Коида, как бы играя, составила план. Для нее настолько слабо, что она даже не могла выйти на улицу. Это, должно быть, было удовольствие. Я попросил ее брата, хозяина Томбо, чтобы он смог собрать людей. Все, кто были заинтересованы в будущем Кимунджуку, согласились помочь. После этого мы просто ждали, когда этот человек свяжется с нами. Он принадлежал к 9-му подразделению. Он был на том поезде вместе с вашим братом. Братан! Я все возьму на себя. Я возьму на себя ответственность. За каждого в Кимунджуку. Прямо как мелкий политик. Возьмете вину. Вы смелы и сделаете это, если считаете нужным. В конце концов, это ваша проблема. Но что насчет меня? То я просто хочу узнать. Кто убил моего брата? Офицер полиции сказал, что из одного оружия были убиты мой брат, детектив Саеки, и Фуджиро. Тот, кто убил моего брата, находится где-то рядом. В Кимунджуку. Вы ведь знаете, не так ли? Вы знаете, кто это? Скажите мне! Этот человек... Я тоже хочу это знать. Рин? Что? А вы думали, что я мертв? Простите, но я, кажется, дьявольски удачный. Итак, продолжайте свой рассказ. Кто стрелял в Фукаджиро? Стоять на месте! Ой, я трачу пули. 2? Или, может, 3? Здесь достаточно, чтобы вас убить. Ты хочешь что-то сказать? Я знаю, что ты хочешь сказать. Охота за сокровищами закончилась неудачей. Мой брат и мои люди мертвы. Так что какой прок от продолжения убийств? Нет, не так. Ты... моя добыча. Да, такова судьба. С нашей самой первой встречи мы предназначены были быть врагами. Не волнуйся, я отомщу за смерть твоего брата вместо тебя. Не это ли ты хотел узнать перед смертью? Говори! Кто это был? Не это ли ты хотел узнать перед смертью? Говори! Кто это был? Рин!
Как ты? Я видел, что вы пошли к болоту, и последовал за вами. Как я вовремя-то. Вот оно что. Теперь я знаю, кто это был. Как же я не понял этого до сих пор. Что ж такое случилось со мной? О чем вы? Теперь вы можете скинуть свой обязанный образ, господин Каниши. Я должен был догадаться, кто стрелял в детектива Саеки и Фукаджиро. В тот день единственный, кто знал о нападении, это был хозяин Томбо и я. И вы были единственным, кто знал, что детектив Саеки будет там. В этом вы меня перехитрили. Очень неплохо. Я думал, что вы просто полицейский, который был на грани отставки. И вы не похожи на человека, который впервые в кого-то стрелял. Это был мой первый раз стрельбы из пистолета. Я тоже был обманут. У вас фамилии отличаются. Я даже понятия не имел, что вы с ним братья. Мы одного поля ягоды. А вы так или иначе снова собираетесь меня предать. Даже тогда, если бы я вовремя не отскочил, то тоже был бы на дне болота. Это был несчастный случай. Да, вы уверены? Вы все слышали? Примерно, но не полностью. Почему вы убили тех двоих? Саеки сказал, что собирается искать Гензо Араки. А при расследовании могло все всплыть. Что касается Фукаджиро, то он был легкой мишенью, чтобы усложнить дело. Вы это делали тоже ради Кимунджуку? Нет, конечно. Я просто хотел получить свою долю. Я знал, что грузовой вагон в конце концов найдут. Именно поэтому вы приехали в Кимунджуку в качестве полицейского. И с тех пор стояли на охране. Конечно. Босс мне с этим помог. Ну, как я вижу, моя работа закончилась ничем. И вместо того, чтобы сердиться, я просто спокоен. Что же произошло за эти 15 лет? Похоже, это у вас возрастное. Как грубо. Мы больше такого сарказма не услышим. А сможете ли вы меня убить? Что такое? Ах ты ублюдок! Возьми Танакуру и убегайте! Так и думал, что у тебя там что-то было. Я привык убивать из этого. Ты знаешь, Джордж, судьбу можно легко изменить. Если бы ты не приехал, Кимунджуку остался бы прежним. Если бы ты не приехал, Санае, Гинзамы и Араки Санае все еще были бы живы. Но до тех пор, как ты не приехал в этот город, для меня наступило изумительное время. Где камера? Идиот, нужно вызвать полицию! Эй, Джордж, давай закончим прямо сейчас. Ты можешь продолжать убегать. Но они могут умереть вперед тебя. Хорошо. Что ты сделаешь после того, как убьешь нас? Ты полицейский и знаешь, что вечно прятаться невозможно. Это не твое дело. Есть много путей покинуть страну. Подожди. Я забыл спросить у тебя кое-что важное. Скажи мне, Что?
Последние слова моего брата. Он ни о чем не догадывался. Так был слишком удивлен, когда поезд внезапно остановили. Он страдал? Нет, один выстрел в лоб. Он умер, даже не осознавая этого. То же самое я сделаю и для тебя. Желаю тебе приятной встречи с ним. Я, наконец, нашел его, брат. Я тебя никогда не прощу! Братан! Пожалуйста, остановись, братан! Я не хочу, чтобы ты превратился в убийцу! Господин Джордж, я прошу прощения. Да, это Каниши нажал на спусковой крючок. Но мы это все подготовили. Мы убили вашего брата. Прости. Прошу прощения от самого сердца. Мне жаль. Мне действительно жаль. Фука, я отомстил. Рин, пожалуйста, можешь дать мне сигарету? Я не курю. Для чего тебе эта глупая вещь? Возьми. Я принес это тебе. Ты не собираешься меня убивать? Я вижу это. Джордж. Я буду ждать тебя у входа в ад. Благодарю за предложение. Господин Танакура, я прочитал это. Прочитал письменное признание вашей жены. Вот как. Тогда Боюсь, что вам тоже предъявят обвинение. я готов. Ясно.
Братан! Братан! Я рад, что успел. Это от мамы. Немного домашних солений. Они очень вкусные. От твоей мамы? Вот как. Спасибо. Мики здесь? Нет? Да, так лучше. Братан! Возвращайся когда-нибудь. Опаздываешь. Конец. Озвучивал Зик. До новых встреч. После титров финальная сцена. 遊び疲れた一日夕日が綺麗駅に着いたらさよなら僕は焦っている繋いだまんまの手を離せずに今日もまた言い出せない